здрасте. А может вопрос, скоро наступает Новый год, как у вас настроение, ожидание? Ожидание мира, ожидание мира. Хочется мира, просто мира. Хлебушка, водички, света, обычных нормальных вещей, улыбок, искренних детей, радости. Хочется всего хорошего. А как обстановка в Лисичанске, как жизнь на данный момент? Тяжело. Но мы уже привыкли. Нет света, нет воды. Газ есть не везде. Но так нормально. Жить можно. А елка там? Елка радует. Елка радует. Дают какое-то новогоднее настроение. Ну да, скромно. Ну ничего, что-то есть. Хотите, я вам стихотворение расскажу? Да. Я сама его написала. Я слушаю. Я девчонка с Донбасса. Одна из сотен тысяч. У меня здесь родные, друзья и малыш. В городе славном я здесь росла. Украина мне мамой все время была. Верили раньше мы с ней друг другу. Ненька, редненька, крайми, подруга. На дебри невежества замкнутый круг. День новый, войной обрушился мир. Ехала как-то с работы домой, и война началась прямо над головой. Стрелять начала в меня Украина, назвал меня сепаром, мразью и быдлом. Автоматная очередь, страх, потом взрывы. Чудом остались мы тогда живы. Ужас, война, разруха и смерть. И осознание, нас продали. Жесть. Но они продали души, свои, но не наши. Мы под дудки дешевые их не пляшем. Мы дети Донбасса, нам мама земля. Мы сильные духом, мы шахтерня. Время пришло, ребята, сплотитесь. Я верю, мы выстоим, вы не продадитесь. Я этот стих посвящаю бойцам, что сильный духом назло всем врагам. Если почувствовал веру в себя, даже пусть дома, не на войне, даже ты, что у монитора, глядящий на строчки таким умным взором, сложи две руки и помолись, чтоб ребята живыми домой добрались, чтобы снова увидели маму и дочку, чтоб не носить на могилку цветочки. Я верю, слышите? Мы победим. Мы дети Донбасса, и наш дух един. В молитве от сердца мы славим веру, а вера, родные, это победа. Наша вера, несломный славянский тот дух. Мы разобьем всех врагов, прах и пух. Но только вместе мы с вами сила. Прошу вас, молитесь. Молитесь о мире. Богатые, бедные, и арестанты, и мамы с отцами самих оккупантов, больной, здоровый, добрый, злой, и просто калека с одной ногой. Молитесь, ребята, за наших ребят. С нашей верой они победят. Хоть в космосе ты, хоть на земле. Будь сыном достойным на духовной войне. Ведь истина жизни очень проста. Правда с оружием, ход в никуда. Я не сепар, не быдло тупое, не мразь. Я просто с Донбасса. Я здесь родилась. Спасибо за внимание. От души. Всего доброго. А как вас зовут? Люда.